А что касается активности международного сообщества, то оно, наверное, вполне удовлетворительно проявляется. Балтийские государства с участием и присутствием всех членов парламента балтийских государств заседала и рассматривала один чеченский вопрос. А ведь такого раньше никогда не было. Чтобы все члены парламентов балтийских государств обсуждали один вопрос, не касающийся даже их внутренних интересов. И признали не де-факто, а де-юре агрессию России против Чеченской Республики Ичкерия. Это очень важный фактор. И передали дело на рассмотрение Организации Объединенных Наций. Конгресс Соединенных Штатов Америки рассматривал неоднократно этот вопрос. Европейское сообщество, ученые, 200 человек, лучших сынов мировой цивилизации, а теперь еще 52 государства европейского и восточного континентов, 82 государства ближневосточного и исламского мира выразили свое отношение. Вы понимаете, есть реальная сила, которая сегодня работает. Это Россия не хочет видеть мнение мирового сообщества, уподобившись страусу, спрятала свою голову под себя и думает, что мир не видит, мир ничего не делает. Из этой коробки консервной стучит свою ложь по-прежнему. А мир видит эту ситуацию иной. Очень эффективно, достаточно, поскольку опасность действий российского руководства и ее уголовных уже военных представляет очень большую опасность. Я оберегаю мир от этой опасности. Оберегаю, я хорошо знаю этот механизм. Через все мои жилы прошли политические авантюристы за эти 4 года высших эшелонов власти России и ее сатанинской силы. И куда нацелены все эти, я хорошо чувствую, знаю, и планы знаю, и в Европе, и в Азии, и на Востоке, достаточно известны из первых источников. Так что миру от этой агрессии много может перепасть, если будет не бдительным.